Тема нашего эфира очень интересная. Мы поговорим о том, как стресс связан с прошлыми событиями, с прошлыми травмами. И о том, что стресс может быть не только реакцией на настоящее, на то, что происходит с вами прямо сейчас, но и это может быть сигналом из вашего прошлого. Сегодняшняя тема касается практически каждого человека, потому что стресс – это неотъемлемая часть нашей жизни, и с ним сталкиваются практически все. Но важно здесь не просто говорить о стрессе, важно понять, откуда он берется, где его истоки и почему иногда он так сильно выбивает вас из колеи. И если рассмотреть случаи жизни, когда стресс проявляется так сильно, остро и неожиданно, то можно, например, вспомнить ситуацию, когда начальник делает замечание подчиненному, и вроде бы он ничего плохого не имеет в виду, и вроде бы все было очень нейтрально, но у человека, которому сделали замечание, буря эмоций возникает в связи с этим. То есть там и обесценивание, и недовольство собой, и до конца дня вот эта вот ментальная жвачка продолжает крутиться в голове, и кажется уже такому человеку, что он все делает не так. Другая ситуация. Если, допустим, долго не возвращается муж и не звонит, и как-то начинает паниковать жена, думать, вроде ничего страшного не случилось, но как-то вот неспокойно на душе, сильное напряжение, сердцебиение, и так до той поры, пока муж не возвращается. К чему бы это все? Такие обычные вроде рядовые истории, они являются свидетельством того, что стресс в этих ситуациях является таким эхом из прошлого. И если сейчас вы испытываете стресс или усталость, помните, что это нормально, что мы все сталкиваемся с таким состоянием, и вместо того, чтобы обвинять себя, нужно понять, почему это происходит. И этот эфир как раз возможность понять, каковы истоки вашего стресса, и воспринимать стресс не как врага, а как инструмент, как подсказку, что что-то у вас внутри требует внимания. Итак, сегодня на эфире мы поговорим о том, почему стресс связан не только с настоящим, но и с прошлым, как старые травмы и эмоциональные дефициты влияют на вашу реакцию на стресс, а также мы поговорим о том, что такое эмоциональные триггеры и как они активируются, в каких ситуациях это происходит. То есть наша цель, по сути, не побороть стресс, а лучше понять себя и свои реакции. Начнем мы с понимания того, что такое стресс и как он связан с прошлым. Мы привыкли думать, что стресс – это такая реакция на внешние обстоятельства. Это напряженный рабочий график, дедлайны, конфликты, какие-то ссоры с близкими, с друзьями. Но правда заключается в том, что стресс лежит гораздо глубже, его истоки находятся в вашей психике, в вашем прошлом. Это не только про здесь и сейчас, но еще про то, что вы пережили, про ваш личный персональный опыт. Стресс можно рассматривать как сигнал того, что что-то у вас болит, что-то с вами не так, что-то требует заботы или, возможно, вам от чего-то страшно. И если говорить о примерах, то если, допустим, в детстве вы часто сталкивались с критикой, то любое замечание в настоящем может вызвать целую бурю эмоций, может восприниматься как угроза. И ваше тело, и ваш мозг воспринимают это как повторение прежней ситуации. То есть это что-то вроде эмоционального архива. Каждый раз, когда мы сталкиваемся со старой травмой, распаковывается этот эмоциональный архив. И получается, что в каждой стрессовой ситуации мы реагируем не только на настоящее, на те раздражители, которые мы видим сейчас, но и на прошлую ситуацию. Помните, мы в самом начале говорили о том, что человек может очень остро реагировать на любую критику, даже самую нейтральную. Ну так вот, если рассмотреть эту ситуацию, когда, допустим, на каком-то совещании
коллега высказывает критику в ваш адрес, и на первый взгляд ничего особенного, просто такое отклик на вашу работу, какой-то фидбэк, который совершенно нейтрален, рабочий момент, но вы чувствуете, что внутри у вас все сжимается. Кажется, что это не просто слова, а что это что-то угрожающее для вас, для вашей жизни и безопасности. И, скорее всего, в прошлом вам часто говорили, что вы недостаточно хороши. Скорее всего, эти слова отпечатались у вас в памяти. И теперь любое напоминание о тех ситуациях из прошлого вызывает у вас сильный стресс. То есть получается, что стресс – это не только про настоящее, это про те незавершенные чувства, эмоции, переживания, которые до сих пор живут внутри вас. И осознание этого – это первый шаг к тому, чтобы освободиться от их влияний.